Может сразу долбануть по ним? Тогда не будет ага. смысла давать разрешение на удар по нашей территории. Наход войны, по большому счету. Вот это трагическое, с моей точки зрения, трагическое решение, если вдруг они его примут, не повлияет. Не надо говорить, что оружие так себе. Надо еще раз двигаться вперед. Чи то осіння Хандра, чи ретроградний Меркурій, чи новини із західних інформаційних стрічок. Але ви помітили, як останнім часом змінився настрій російських пропагандистів? В гарячій війні ми Україну побідімо за два дня. Чую, побіждайте, господі, ну Україна. Ну... Тепер вони заговорили ну зовсім по-іншому. Вам страшно? Так? Да? Ну, це не так, що я дрожу кожен день. Но поняття, що я маю в виду ситуація дійсно опасна. Они, э, они Вона їм выгодна. І бить будуть по нашим територіям, дальними ракетами будуть бить. Ключова тут фраза бить будуть, бо як я вже неодноразово говорила, росіян ця війна не о мене. Чи американськими ракетами, чи українськими, але знищувати воєнні об'єкти на території країни терориста ми точно будемо. Пропагандист Соловйов і його друг Хадаріонак це розуміють, тому активно переймаються за захист російських аеродромів. А вже після того, як мільйон разів в цьому сказали, поставлені арочні железобетонні укриття для бойової техніки, Или це по-прежнему в стадії обсуждения. и составление сложнейших чертежей, которые способен сделать школьник за 20 минут? Ну, для начала скажем, что далеко не все типы самолетов можно укрыть в варочных вот этих сооружениях. Самолеты дальней стратегической авиации, конечно, в таких, в таких сооружениях укрыть нельзя, поскольку ну, уж очень великие размеры этого самолета. Утрата каждого такого самолета но она будет безвозвратной, безвозвратной. А у нас этих самолетов не так и много. И опять-таки, опять-таки. Вот вот эти разговоры о разного рода красных линиях, они уже начинают ну, без всякого привлечения теряют смысл и смысл теряют и раздражать начинают, так скажем, без всякого преувеличения, самые широкие слои российского общества. И, наверное, все-таки в ответ на удар по каждому нашему подобному аэродрому типа Оленя, например, или Энгельс, или Шаталова, или иному другому аэродрому. Ну, ответ должен быть, наверное, по, -по, -по, своей, по своей убойной мощи, но на порядок превышать те средства воздушного нападения Украины, которые задействованы в этих ударах. Михаил есть... Михайлович, вот я что-то плохо понимаю, но вот западники говорят, что надо дать возможность Украине носить удары вглубь, потому что это единственный способ защитить остатки энергосистемы Украины от полного уничтожения, так как там надо нести удар по трем точкам, которые обеспечивают жизнедеятельность атомных электростанций, трех оставшихся украинских, и тогда те будут вынуждены их заглушить. Так может сразу долбануть по ним? Тогда и не будет смысла ага. давать разрешение на удар по нашей территории, если мы уже все равно уничтожили их энергосистему. Ну давайте, долбаните по АЭС. Только я подозреваю, что вам самим это не очень Раз пошла э, э, такой обмен ударами, раз они тоже стремятся нанести нам примерно аналогичный ущерб, то наши действия, конечно, должны быть в этом плане на порядок мощнее. Ну, и тут обвинение в какой-то, например, нашей там кровожадности или желании нанести ущерб э, э, вооруженным силам Украины, э, инфраструктуре, промышленности, они тут вообще неуместны, потому что по-другому по, -другому, по -другому войны никогда не велись. Они велись именно только так. Я вообще не понимаю, что значит кровожадность. Мы воюем с нацистами. Мы всего лишь делаем то, что должны делать. Мы считаем, мы вообще непонятно, зачем разводим весь этот цирлих-манирлих. Они он, без разбору наносят удар по гражданским объектам, что они из Белгорода вытворяют, а мы до сих пор Харьков не стерли с лица земли. Вот видите, стереть с лица земли – это у них не кровожадность. Это обычная тактика для россиян. Бо что куда бы они не пришли, именно это они и делают. Просто пригадайте, як виглядає Бахмут, Соледар, Маріуполь. Завдяки героїчним збройним силам та українському народу Росіяни не змогли захопити Київ у 22-му. але змиритися з цим вони досі не можуть. Тож тепер пропонують українську столицю знищити ракетними ударами. Якщо дадуть запад, дасть Україні дальнобольне аружі і вони нанесуть удари по вглупі Росії одиночні, На що буде мати право зробити Росія з України. Падуму пусть подумають з трьох раз. Вариант второй. Если Россия они... с Украиной. Конечно. Ну, представьте, если Украина несет удар вглубь нашей территории с западными ракетами, у нас карт-бланш, в общем-то, да скажу, на уничтожение центра Киева. Ну а какая разница? В смысле? Почему Вашингтон должен переживать за уничтожение центра а Киева? А выдержит ли Может дальше быть, Украина? И лучше бы, если бы мы его А уничтожили? выдержит ли Украина дальше? Они считают, что они тогда могут потерять плацдарм в Восточной Европе. Они все время мыслят категориями контроля над территорией. Как если бы, секунду, извините, перебиваю, как если бы они провоцировали нас на то, чтобы мы наконец-то уже уничтожили Оборот, этот они центр, нас уничтожили. этого Киева, а потом уничтожили что-то в Варшаве, а потом что-то в Европейском Союзе, лишь бы только не долетало Но до них. Тут запятая Ольга такая, они не верят в то, что мы уже это уничтожим. Вони вважають, ані читають, що вони нам так демонструють нашу слабость. Навіть без далекобійних ударів по РФ вони все рівно б'ють по Києву та інших українських містах. Тож вважати це якоюсь відповіддю взагалі неправильно. Нам саме и потребен цей дозвіл на удары для захисту, а не для нападу. В НАТО считают, что стоит ослабить ограничения для Украины в вопросе использования вооружений. Причем пока еще глава Альянса Йенс Столтенберг хочет откреститься от роли и участия НАТО в прямом столкновении на Украине в конфликте. Но причем он говорит, что в случае, если, конечно, участники позволят Киеву быть дальнобойными ракетами, НАТО будет ни при чем. Нет никаких сомнений в том, что Украина имеет право поражать законные цели на территории России. Не надо забывать, что к чему. Это Россия вторглась на территорию соседнего государства. Вы сейчас показали Столтенберга, да, который рассказывал, нет-нет, что вы, ну, это не будет ничего. означать, что мы воюем с Россией. Он же там еще добавил фразу. Вот, например, мы же не считаем, что Северная Корея и Иран, поставляя ракеты в Россию, значит, воюют с нами. Мы же их не считаем участниками конфликта, делая вид, что он не понимает, что им сказал Владимир Путин. Ведь не Иран и Северная Корея закладывают полетные задания и выбирают цели на Украине. Но... И фактов доказательства поставки ракет... Не-не, это, это уже другой вопрос. Ну, Дома, да, мы это им не подтверждали. Да, но даже если предположить, что это так. Но в любом случае это же совсем другой коленкор, другая история. Другая история? То, России Россию по Украине иранские и певнично-корейские ракеты можно, а нам американские или британские не Хм, Як цікаво, ви придумали. А щодо цілей, то якщо вам не Іран їх обирає, то і нам не Америка. Ми самостійно знаємо, куди треба бити. У нас є цілий список. Необхідна потужна зброя. Запад кажуться, починає здавати назад. Після слов Путіна, про те, що сняті ограничені на удари по Росії приведе к прямої війни Росії НАТО. Поставки западного дальнобоя оказались на паузе ночью. Спикер Госдепа США Меллер заявил, что Вашингтон по итогам переговоров Байдена и британского премьера Стармера не готов объявить о снятии ограничений на удары ВСУ западными ракетами в вглубь России. О том, что Великобритания не позволит Украине применять Storm Shadow по целям в нашей стране без согласия США, написали и Times которые утверждают, что Зеленский буквально умолял Лондон и Вашингтон преодолеть свой собственный страх и проявить решительность. В итоге страх ядерной войны преобладал. Ой, не знаю, звідки Скабєєва бере цю інформацію. У мене є зовсім інша. Дозвіл на далекобійні удари по РФ буде озвучено під час генасамблеї ООН наприкінці місяця. Принаймні, таку надію озвучив політико британський чиновник. Цитую зараз ми пробуваємо на останньому етапі дипломатичних переговорів, сказав він. А деякі російські пропагандисти взагалі заявили, що дозвіл вже є разом із ракетами. Я считаю, что решение принято. Я всего лишь процитирую Сергея Лаврова, который точно так же, как и Андрей Викторович, в принципе говорит о том, что в информационном пространстве мы наблюдаем попытку инсценировки принятия сложного решения, попытки взвесить все за и против, хотя само решение принято. Есть информация, что и ракеты уже находятся на территории Украины. Мне кажется, это операция прикрытия. Решение уже давно принято. Они сейчас, благодаря этой паузе, как мне кажется, попытаются нас втянуть в какой-то диалог, в какой-то размен с целью, конечно, обмана, потому что удары в любом случае будут наноситься. Но, как Андрей Ильич правильно сказал, скорее всего, позже и, как мне кажется, до э, выборов уже конкретно ноябрьских в Соединенных Штатах Америки попытки, скажем так, этих ударов мы увидим. Именно попытки. По части дискуссии на тему разрешения, неразрешения дальнобойных ударов вглубь Российской Федерации, все это, очевидно, уже похоже на психологическую атаку. В этой связи вопрос, как настроение на поле боя, атака противнику удалась, страшно, боязно, какие планы, как это видят люди в окопах? Ну, вы знаете, во-первых, на мой взгляд, действительно, это решение было изначально принято достаточно давно. Взагалі, в истории с дозволом на далекобійні удары российские чорнороті пропагандисты, здається, пройшли усі стадии принятия. Бо спочатку было заперечення. И полетят ли ракеты западные по территории России? Сейчас не полетят. Вот то, что вы сейчас озвучивали здесь на экране в течение 10 минут, это просто информационный шум. И главное-то в этом вопросе, что на сегодняшний день они просто это боятся делать. Они боятся кого? Нашего президента. Почему? Потому что. Потому что наш президент четко сказал, ребята, сразу получите по кумпулу. Причем уверенно. Попробуйте только дернитесь. Далее были традиционный Соловьевский гнев и Скобеевская депрессия. Взять и уничтожить Киев. А почему тут Киев А Очень просто, потому что в Киеве сидит у нацистской власть которые дают эти рецепты. Вот и все. Поэтому еще раз говорю, я бы настоятельно рекомендовал жителям Киева покинуть этот город. Там небезопасно. Дальнейшая эскалация приведет к тому, что будет неизбежно нанесен удар по центрам принятия решений. Горячо, тревожно, ну и теперь мы знаем позицию Путина. Ну и сейчас у них пошла стадия принятия. Теперь говорят, что ракеты и дозвол точно будут, но, как вы уже могли догадаться, они ни на что не повплывают. Первый из тех, кто сообщил о том, что решение дано официально, это издание Guardian. Все это похоже на слив, но когда мы видим какой-то западный слив, мы всякий раз исходим из того, что в самом деле все инструкции Украины уже давным-давно даны. Итак, Лондон дал разрешение, но сделал это тихонько. Ну и главное, здесь я с генералом абсолютно согласен. Слушайте, на ход войны, по большому счету, вот это трагическое, с моей точки зрения, трагическое решение, если вдруг они его примут, не повлияет. Это все, знаете, так методы ведения такой психологической войны против нашего населения. То есть э, они могут запросто это разрешение дать, и они я больше чем уверен, это разрешение дадут. Но встает вопрос: а сколько их этих ракет, которые они передали Украине? Что можно сделать за счет этого количества ракет? Что можно поменять непосредственно на фронте? абсолютно ничего. Для нас ничего не поменяется непосредственно на фронте, потому что фронт он движется э, и будет двигаться до тех пор, пока Россия не победит. Якось вы уже применшували бы західної зброї, Захидной потім и потом брати довелось свои слова назад. Я не знаю, вы как хотите. Нас народ смотрит, мы к нему Это должны относиться математика. уважительно. Они ждут от нас правды оружие у американцев нормальное, блок североатлантический сильный, навалились они на нас всем западным миром, да. там полно специалистов. Не надо говорить, что оружие так себе. Надо еще раз двигаться вперед, понимать, что ставки очень высокие, но правда все равно нужна людям. Людям нужна правда. Ну, от п'яниця Гурульов також вперше в житті вирішив сказати росіянам правду, що скоро доведеться їм жити в укриттях. Бо російська ПВО може не справитися з американською балістикою. Понятно, що по той же балістська ефективність по оборони десь приблизно 50-60%. в атліях від от крилатих ракет, де на 80-90%. Понятно, що у нас море критично важливих об'єктів в цих зонах. Четвертое. Защита населения сегодня один из главнейших моментов. И гражданская оборона должна быть поставлена на совершенно другой уровень, в том числе подготовка всех убежищ, укрытий, особенно тех, которые мы потеряли в наше безвремение, посчитав, что больше мы никогда ни с кем воевать не будем. Подготовка самого населения везде, на всей территории Российской Федерации, на всей территории. У нас везде летает, в Мурманске, где хочешь. Действия по тем или иным сигналам тревоги в случае воздушного нападения противника. Если... А я вас правильно услышал, что чем больше мы будем э, показывать, рассказывать, объяснять населению, где бомбоубежище, как нужно себя вести, тем меньше вероятность того, что они сделают этот удар, потому что они будут понимать, что мы к этому готовимся. Готовы. А То есть лучший... это элемент наступления. Правильно все. А второй вариант самый лучший. Один раз и навсегда снести, к примеру, Британию с лица земли, на этом все закончится. Це би справді швидко закінчилось, якби ви щось зробили з того, про що кричите на ефірах. Бо Росії вже б давно не було відповідно і загрози для світу. Але ні, російські пики далі продовжують тільки говорити про якісь там відповіді. Насправді Росія ответить, і це вже було признесено. А у нас варіантів воєнно-технічного відвіда достаточно много. Як в ядерним, так і не в ядерним ісполненням три варіанти Давайте. Давайте, например, если мы говорим про неядерное исполнение. У нас есть э, в Мировом океане находятся подводные лодки, которые несут э, такие ракеты, как э, Циркон и Оникс, в неядерном исполнении. Мы же предупреждали британцев, точнее, их, его, их э, э, посла, о том, что если такое произойдет. То есть первый вариант уничтожить Британию. Зачем? Уничтожить некоторый их потенциал. Если, как говорится, они на этом, например, заводы, которые производят эти штормшеду или еще что-то, это, конечно, выбор нашего правительства. Можно, конечно, куситам... Это такой легкий вариант. Есть вариант с куситами, вот они гиперзвуком там стреляют. Все задаются вопросом, откуда взялись ракеты. Иран сказал, это не наши. Все теперь гадают. Второй вариант передать что-то кому-то. Что-то кому-то, да, можно передать. Третий вариант там есть. Вопросы, связанные, например, с экономическими, которые сказали, прекратить поставки всех материальных ресурсов, которые, например, обеспечивают оборонку Западом, возможность создания каких-либо видов вооружений. Прежде всего, уран, э -э, титан и другие, как говорится, металлы. То есть вариантов много. Вариантов много. Тактическое ядерное оружие, которое, не думают, что мы где-то на востоке нашей страны взорвут, э -э, это зачем? Это не нужно. У нас есть и... Крылатые ракеты, которые мы можем запустить неядерным исполнением с борта бомбардировщика Ту-160. И они долетят с приветом, поставят флажок, куда долетят. То есть вопросов а, и ответов на них То есть они исходят из того, что мы блефуем, а они, мы они как будто бы блефовать да. не намерены. Свою решимость мы при этом один раз уже демонстрировали 24 февраля 2022 года. Україна веде оборонну війну, тому повинна мати право бити зброєю партнерів по тих місцях, звідки терористи здійснюють свої атаки. Це Росія розпочала війну і вона буде за неї відповідати. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни і підтримайте сили оборони України. З вами була Анастасія Норіціна. Побачимось.